Лето в Анси – это когда кажется, что весь мир собрался в одном месте. На каждой улочке десятки языков, фотоаппараты, кофе на вынос, легкий смех и бесконечные бонжур. Туристов здесь и правда больше, чем местных, но в этом и кроется вся магия города. Ты идешь по узким улочкам, а за каждым поворотом новое открытие. Уютное кафе, винтажная лавка, музыка, аромат круассанов и сыра. Лута! Город живет, дышит и приглашает тебя быть частью этого альпийского чуда. Анси летом – это особая атмосфера, прозрачная вода канала, мостики с цветами, звуки уличных музыкантов и ощущение, что ты попал в открытку. Если хочешь сбежать от суеты, приезжай в Анси. Здесь каждый уголок словно создан для вдохновения. А мы продолжаем открывать для тебя самое интересное – это Scroll Go. Бро, летим дальше!